Добро пожаловать в наш загородный дом. В прошлом выпуске мы успели съездить на море, отдохнули всей семьей в Турции и набрались сил для дальнейшей работы. Но также не забыли и про ремонт. Мы успели загрунтовать стены, установить подрозетники и замазать стены ротментом. Мы подготовили их для дальнейшей работы. А также мы успели залить наливной пол по периметру в комнате. В этой серии мы будем продолжать работать со стенами. Мы протянем провода электрики там, где это еще было не доделано. Утеплим внешнюю стену дома. А также на второй слой промажем штробы под электрику. Установим люк скрытого монтажа и подрозетники там, где они не были установлены. Но обо всем по порядку, и начинаем мы с утепления стен. Так, ну что ж, мы вернулись из Турции. За это время у нас высохли наливные полы очень хорошо. Вот мы заделали трубы и проводку сперва стяжкой и после залили наливным полом. Пришла пора утеплять вот эту стену. Она у нас наружная, открытая с той стороны. Зимой она очень холодная. Поэтому мы ее будем утеплять пятеркой пеноплексом и сверху гипсокартон. Ну и это еще подкрепляется решение тем, что здесь вот такие трещины в стене. Поэтому вот приехал к нам на второй этаж утеплитель. Клей, пена, дюпеля. Ну, собственно, будем клеить, прикреплять. Надо их здесь намертво спаять, скрутить, убрать. Ну, это вынужденная мера. У нас в двух местах. Это на всякий случай провод, который идет на первый этаж. Вот он, старый провод, старинный, на первый этаж идет. Это мы новый проложили. Мы не могли полностью новый провод закинуть на первый этаж, потому что там отделка уже. Поэтому соединяемся через старый отдельными вот такими вот кусочками проводами. Ну, в этом ничего страшного вообще нет. Это что никогда не понадобится, но раз он идет на первый этаж, то пусть будет. Правильно? Правильно. Так что сейчас подумаю, чем их скрутить. Запаивать или просто посадить на скрутку. Сейчас подумаю и приступим. Проверяем, чтобы у нас случайно один из тоненьких проводов не торчал сюда наружу, не контактировал с внутренней живой. Вроде все будет. Да, можно сказать, будет потеря сигнала, но 26 год кабель не нужно, просто на всякий случай. Первый готов. И у нас есть еще одно соединение. Вот здесь сделаем то же самое.
все вырезали, все аккуратно. Как-то так. Такая стена получилась. Еще один ряд сделаем, как раз до следующих розеток. Ну а следующую порцию начнем опять первый ряд с розеток. Давайте последний ряд завершим. Ну все, мы дошли до розеток. Мы их выстроили. Сейчас мы их подпишем. Просверлим в них отверстия. Ну и в стене сразу перфоратором. И, собственно, начнем клеить. И следующие ряды начнем опять с розеток. И, наверное, до следующих розеток, как получится. Следующие ряды будут сложнее, потому что здесь нам очень много придется вымерять и вырезать под штрабу. Сделаем разметку.
5 рядов сделали.
Но в целом получилось вот так вот. Под розетки, под люк скрытого монтажа. Его будем монтировать после того, как гипсокартон приклеим. И трассу кондиционера я не во всех листах вырезал вот эти вот места. Это для того, чтобы сейчас они плотно стояли в своем положении. А когда мы их приклеим и зафиксируем специальными дюбелями, да, аккуратно отрежем. Сейчас осталось вытащить плиты и сзади сделать вырезы под провода. Осталось приклеить вот эту вот половину.
Ну, в целом все приклеили. Не хватило нам 3 дюпелей. 1, 2, 3, 4, 5 по-хорошему. Но ничего страшного. Так, сегодня мы продолжим. Стены мы утеплили. Гипсокартон позже. Ну вот эти еще сегодня вырежем, да. Эти вот перемычечки, которые мы оставляли, чтобы была жесткость, когда мы клеили. Сперва мы отмажем до конца штробы. Напомню, мы их сперва сделали на первый слой, потому что здесь, например, была очень глубокая штроба. Первый слой. Попробуем розетки вставить, если успеем. Попробуем сюда люк скрытого монтажа вставить. И здесь. Здесь была небольшая трещинка, я ее вот так выштрабил. Мы ее тоже замажем. Так мы уже делали в других комнатах, держится хорошо. Так, ну что, попробуем поставить выключатель. Здесь у нас двойной выключатель. Так, попробуем. Так, прежде чем здесь продолжать отмазывать штробу от выключателя и выше, я планирую сперва поставить люк. А для этого надо сейчас пойти покопаться с проводами, чтобы они не мешали мне установке.
схватилось достаточно. Когда высохнет, будем выравнивать.